стиральная машина не бежит. Смотрите, ее шатает. Вот она двигается. Шатает и очень сильно двигается и сбивает. Вот на дворе наличник. Машинка хорошая. Сейчас посмотрим, что будет дальше происходить. Нужно понаблюдать за ней. Что сломалось. Говорят, новая. Уже 8 минут. На отжим я ее включил. Сейчас посмотрим, что она будет у нас показывать, какую причину она покажет. Трясет ее сильно, там ее и внутри есть. Ну, сейчас дождемся, пока наберет обороты. Вот она уже двигается. Сейчас не надо дождаться высоких оборотов. О, вот стуки пошли, стуки есть. Сильно стучит, мне кажется, она сейчас подпрыгнет. Сильно шатает, так порошкоприемник открывается. Сильно, да? Сильно стучит, хотя прям машина новая. Давайте посмотрим назад, что там находится сзади. А сзади мы видим вот такие вот болты. Видите, как они все там шатается. Ну, может, если эти болты не демонтировать, что она делает? Стой. Отвалилось все. Вот эти болты, как оно уже могло разорвать барабан. За этим болтом могло разорвать барабан. Ну вот она, причина найдена. Все, закончилось стирку.